Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Історія знає такий випадок. Останній російський цар Микола II, що був ув'язненим з родиною на той час у Тобольську, кожного дня виконував фізичні вправи, за звичкою, найпростіші, і кожного дня залишався активним фізично і розумово, зберігаючи, наскільки це можливо, добрий настрій у жахливих психологічно і фізично умовах. Представники влади давалися диву, як ув'язнений монарх може триматися у здоровому гуморі, і разом з охоронцями знайшли спосіб. Позбавити царя цього стану. Секрет був саме у фізичних вправах. Втративши активність фізично, монарх втратив і свій емоційний стан, що тримав не лише його, а й допомагав родині і близьким людям. Акт фізичної активності зрозумілий найпростіше, хоча б те, що активний кровообіг і глибокі дихання сприяють кращому постачанню мозку кров'ю, і відповідно киснем. Мозок, наче вмивається киснем, тканини й органи дихають, працюють у здоровому режимі. Включається робота залоз, змінюється гормональний фон. А гормони це якраз і є наш настрій, і наші емоції. Рухи поступово використовують адреналін крові і знімають нервову напругу. Синтезується ендорфін, і ми відчуваємо радість. Тобто, навіть середня фізична активність поліпшує біохімічні механізми у тілі, знижує тривожність і зменшує шкоду тривожних станів, поліпшує самооцінку через прийняття власного образу, мінімізує вплив стресу і навіть допомагає боротися з деякими шкідливими звичками. Зайняття спортом і фізичною працею, нормальна практика лікування навіть психічних захворювань. Звичайно, не самостійна практика, а у комплексі заходів. Але спортивна активність у лікуванні, наприклад, такого тяжкого стану як депресія, напевно, вже показник. Про спорт як джерело щастя щодня, прямо зараз. Взагалі, що відбувається в організмі людини, коли ми займаємося спортом, я маю таку інформацію, що після 10 хвилин, наприклад, бігу рівень ендорфінів, тобто гормонів щастя у нашій крові, піднімається на 40%. А після 40 хвилин більше ніж на 100%. так що ще відбувається з нами? Да, абсолютно верно. Прежде всього, коли человек займається любым видом спорта, это кардіонагрузка. Это учащается сердцебиение, поднимается артериальное давление. Вот. Но а в целом могу сказать, что любые занятия спортом положительно влияют на общее состояние здоровья человека. Очень жаль, что а, не все люди понимают, насколько важно вести здоровый образ жизни. Это имеется в виду не только занятия спортом, это имеется в виду и правильное питание, и закаливание, и гигиена тела. То есть, когда мы воспитываем в себе это. Мы забываем воспитывать это и в наших детях, и тем самым мы бы вырастили здоровую нацию из поколения в поколение. Я в последнее время очень много внимания уделяю именно аспектам здорового образа жизни. Опять же, так как я спортсмен, я более 20 лет посвятила себя спорту, и сын мой занимается спортом, и я очень уважаю тех людей, особенно женщин и пожилых людей, которые, несмотря на плохую политическую ситуацию в стране. Несмотря на кризисы, несмотря на депрессивность нашей нации, все равно продолжают себя радовать, занимаются спортом и стараются быть на позитиве. В каких стадиях мы набываем завдяки регулярным тренировкам? В каких таких приятных эмоциональных стадах? Существует тесная связь между отдельными участками головного мозга, отвечающими за эмоциональную и интеллектуальную, и также часть мозга, которая отвечает и контролирует выполнение физических упражнений и нагрузки. Тем самым, когда человек испытывает минимальную физическую нагрузку, он получает удовольствие, его тело бодрствует, полностью весь его организм заряжается положительной энергией. Почему рекомендуют все заниматься? утренней гимнастикой. Почему любой доктор, любой человек, знающий, что... Активность его последующего дня зависит от того, как он проснулся и с каким э, посылом он идет в жизнь во Вселенную. Поэтому как, э, как только мы приучим себя заниматься утренней гимнастикой, как только мы поймем, что минимальные физические нагрузки, либо спорт в удовольствие, сейчас э, множество совершенно спортивных направлений, которыми можно заниматься, э, дает возможность чувствовать себя э, жизнерадостно, чувствовать себя здорово и каждый день испытывать эти хорошие эмоции от того, что в здоровом теле, как говорится, здоровый дух и наоборот. Чи є дійсно принципова різниця, коли займатися спортом? Ну, є такий стереотип, що ми маємо робити саме ранково гимнастику, так? Если я люблю это делать в вечер, или это здоровая привычка, или это какая-то, может быть, может, я что-то сделаю не, не так. Дело в том, что пик человеческой активности достигается в районе 18.00 часов. То есть это значит, что самый активный час бодрствования организма наступает к вечеру. Но так как у нас все работают, Основной основной день занят, рекомендуется, конечно, выполнять какие-то упражнения утром. Но нет никаких определенных правил для человека, в какой именно период дня или суток нужно заниматься спортом. Я думаю, что здесь следует учитывать индивидуальные особенности каждого человека. Кто-то жаворона, кто-то просыпается рано утром, и ему комфортно заняться бегом в 5 либо в 6 утра на свежем воздухе. Кто-то чувствует прилив активности к обеду, а кому-то наоборот нужно отдохнуть. И опять же, кто-то чувствует себя комфортно для занятий спортом после работы, для того, чтобы привести тело форму, так сказать, после рабочего дня, избавиться от стрессов. Это тоже вечерние нагрузки. То есть каждый человек выбирает определенное ему время удобное для занятий. И я думаю, что в этом нет ничего такого, что у тебя есть правило либо только утром и если ты этого не сделал, все, ты неудачник и все в это и все прочее. Абсолютно нет. Главное, что есть у человека желание заниматься каким-либо спортом. Это уже большой плюс. Потому что, к сожалению, э, мы все можем красиво говорить о том, что спорт – это хорошо, здоровый образ жизни тоже сейчас модно, везде его пропагандируют и популяризируют. Но не все, к сожалению, люди могут заставить себя заниматься этим. Взагалі-то, мне кажется, главное тут слушать себя и э, дивитися, что взагалі есть. То есть мы привыкли к каких-то таких стандартных видов спорта и воспринимаем это как возможный диапазон. Мені здається, що у сучасному світі безліч напрямків, найрізноманітніших і можна обрати будь-кому будь який Ми просто можливо не все знаємо. Так, да, абсолютно вірно. к більшому щастю, настолько велике множество різновідності спорту. всевозможных спортивных клубов, направлений спортивных. То есть человек может выбрать для себя. Если раньше это было только либо тренажерный зал mm -hmm. э, железа, или это был шейпинг, даже не фитнес, а аэробика, то сейчас человеку дается такая возможность выбрать абсолютное множество этих спортивных развлечений, так скажем. Сейчас очень модно кататься на велосипедах. Абсолютное множество спортивных э, секций для детей. Такого раньше не было. Э, вот, Допустим, даже 20-15 лет назад были определенные виды спорта, э, классические, так скажем, секции, в э, которые э, приходили дети, занимались. Сейчас их просто безумное множество на выбор родителя, на выбор ребенка и на его способности. И также, допустим, я, я бы хотела отметить, что для женщин сейчас chest. Yes. уникальная возможность попробовать и йогу, и пилатес в соответствии с индивидуальными особенностями. То есть имеется в виду либо сильно активные нагрузки, либо умеренные, или же, так скажем, пассивные нагрузки, когда я говорю, что пилатес, либо йога, это определенные тоже спортивные направления, но они немножечко вот, не, не настолько, как мы привыкли видеть спорт, где мы выше, сильнее, быстрее, потеем, целеустремленно, Лидерство, вот такие качества, конечно, может быть, они не затрагивают. Еще такие самые зумба, фитнес, счет в ценах. Зумба фитнес – это танцевальная фитнес-программа на основе латиноамериканских ритмов, которая дает возможность очень быстро избавиться от лишних калорий, привести мышцы и тело в тонус и зарядиться положительными эмоциями. То, что сейчас, как говорится, мировой бренд в мире фитнеса и спорта, потому что зумба фитнес отличается от других видов аналогичных спортивных тем, что за одну тренировку человек испытывает все три основные типа нагрузки. Кардио нагрузку, где мы прокачиваем сердце, это главный, главная мышца организма. Силовая нагрузка, где мы качаем все группы мышц. И интервальная нагрузка, где мы чередуем медленный и быстрый темп, тем самым получая максимальный результат от одной тренировки, это потеря до 1000 калорий. Música y son cuerpo con cuerpo bañado en sudor, que la pista se llene de adrenalina. Y esto no termina, y esto no termina. Si el cuerpo te incita a bailar en sudor, sube la adrenalina. Música fiestadilla y la rumba nunca termina. доброба норма калорийности еды, которую мы споживаем, и так это очень много. Да, этим и есть уникальна зумба-программа, тем, что за одну тренировку, потанцевав, так скажем, человек даже не осознает, что он получает массу положительных эмоций, он в удовольствие танцует и при этом он качает все группы мышц. Я все життя хотіла займатися спортом, але мама мені забороняла, бо боялася, що я травмуюся. Не можна в басейн, бо адиноїди, не можна на ковзани, бо поріжуся. Зараз я розлучена, і мама допомагає мені з сином. Та ж історія тільки з моїм сином. Як її переконати Наталя Харків. Моя улюблена поговорка. волка боятся в лес не ходить, так и это, это касательно всего. Что значит бояться заниматься спортом? Есть человек вышел, извините, пожалуйста, на него упало что-то с крыши, и он повредился на ровном месте. Спорт нужно прививать с детства. Поэтому, если у вас растет сын или дочь, Возьмите за правило а, приучать к любому виду спорта именно из детства. Это формируется как привычка. А, я бы вам посоветовала... Несмотря на то, что ваша мама э, вас в чем-то останавливает или переубеждает, у мамы есть своя жизнь, а у вас есть своя. Поэтому, если вы хотите быть в прекрасной форме и нравиться мужчинам, а вы в разводе, вам нужно устраивать свою жизнь, идите и занимайтесь спортом. И опять же, настаиваю на том, чтобы э, своего ребенка вы тоже отдавали в спорт мама пусть э, готовит вам пирожки, варит борщи, супы, а спорт никто не отменял при этом. Более того, э, у детей спорт формирует очень хорошие волевые качества, целеустремленность, э, привычка достигать желаемых результатов. То есть я считаю, что это определенная закалка, которую нужно пройти в детстве. Она по жизни пригодится очень сильно. Чи є відповідність певних емоційних станів і певних, ну скажімо так, напрямків спортивних? Наприклад, я знаю, якщо я слухаю себе і я якось нервуюсь, то я беру кросівки і мені мені потрібно кудись бігти. Можливо, це якісь така відповідність цієї емоції, чи можливо так за емоціями підібрати найкорисніший і найефективніший спортивний напрямок. Конечно, вот э, я слышала такое мнение, что когда человек находится в стрессе или в переживательном состоянии, то есть он вышел из своей внутренней гармонии, то, как правило, э, рекомендуется ему пойти и заняться любым видом спорта для того, чтобы, э, так скажем, а вы, да, выплеснуть э, те эмоции, которые накопились. Они могут быть и негативные, и избыток положительных. Когда у человека избыточная энергия, она прет во всю, то, э, то ее тоже нужно куда-то применять поэтому э, человек направляет ее либо на работу либо на личные какие-то потребности а кто-то идет занимается спортом но конечно же безусловно что когда мы говорим о нарушение баланса психоэмоционального человека, конечно же, лучше всего идти и попробовать себя в каком-то направлении. В данном случае я могу совершенно четко заявить, что очень хорошо излечивают танцы. Вот какие угодно, но танцы. Потому что когда человек танцует, у него задействуются абсолютно все группы мышц, у него задействуется мозг, у него задействуется эмоциональная сфера. То есть более того, особенно когда это парные танцы, сейчас тоже это очень стало быть популярно, социальные танцы, такие как бачата, сальса, аргентинская танго, очень красивый вид. Вот, когда человек взаимодействует еще и с другим партнером, идет Взаимообмен энергии Конечно же, здесь э, стоит отметить улучшение внутреннего состояния, улучшение настроения, повышается самооценка, если мы говорим о женщинах. Вот, поэтому в мире есть даже так называемая данс терапия которая назначается докторами и при определенных диагнозах даже и детям и взрослым и пожилым людям, а даже и инвалидам, мы можем об этом позже поговорить, назначается вот такая данст-терапия, где в процессе танца человек излечивает и душу, и тело. Мій брат людина з обмеженими можливостями кілька років він прикутий до війська після дорожньо-транспортної пригоди. Я вважаю за потрібне йому розвиватися фізично, чим може виконувати якусь нескладну роботу. Вважаю, що це покращить його стан. Що скажете, чи можливо простою роботою змінити його настрій і повернути здатність радіти? Веронікабезусловна. Є навіть програма в мірі. которая предусматривает занятия а, спортом для инвалидов, именно которые на креслах. Мы посоветуем задействовать руки, верхнюю часть корпуса, плечи, грудной отдел. А, это может быть самое элементарное, если это мужчина, то э, предложить ему не, не тяжелые гантели для начала, включить хорошую музыку, попытаться сделать буквально 5-10 раз для начала и потом э, в прогрессе увеличивать количество подходов. К сожалению, в нашей стране э, очень м, маленькое влияние уделяется инвалидам. Э, а, ими бы заняться вот именно для того, чтобы поднимать их жизненный дух. Не нужно указывать им на то, что они как-то не совершенны в этом мире, а наоборот, эти люди могут все даже больше, чем обычный человек. И я уверена, что вот данный вопрос направлен на то, что поддержать человека, настроить его, дать ему положительный заряд и сказать, что он все может. Посмотрите, сколько в мире чемпионов это же люди, которые ограниченных возможностей, и это не есть причина тому, чтобы сидеть сложа руки и ничего не делать. А когда он начнет заниматься минимальным минимальным просто спортом в свое удовольствие. У него появится, э, улучшится настроение, у него появится вот эта жажда жизни. И опять же, подчеркиваю, очень важно настрой в семье и окружающих людей. Поддержка вот это. Именно положительная поддержка. Как этих минимум сколько хвилин на день спорт имеет эпифтичный эффект. Например, я думаю, еще я присяду 10 раз, то тот смысл покращить уже дуже минимальный стан. Но, во-первых, нужно понимать, какой конечный результат ты преследуешь. Если это просто профилактика здорового образа жизни, профилактика хорошего самочувствия, бодрствования в течение дня, то 30-40 минут достаточно, это в среднем, это все рекомендуют так. Если это дети, которые ставят себе за цель достичь каких-то результатов в спорте, то, конечно, это два и более часов соответствующего вида спорта они должны уделять. Но я хотела бы отметить, что изнурительные физические нагрузки, они вредны. Есть, так скажем, люди-фанаты, которые фанатеют от спорта, которые этим живут, но это, как правило, не слишком хорошо потом сказывается на их здоровье. То есть все хорошо в меру. Сейчас, даже если каждый человек возьмет за правило заниматься 20-30 минут в течение дня любым видом нагрузки или разгрузки своего тела, потому что, как правило, есть люди, которые работают там, целый день, сидя или стоя, или наше тело в любом случае привыкла выполнять какие-то определенные движения изо дня в день. От этого мышцы замыкаются, настает тонус, и нам уже некомфортно какие-либо, допустим, положения тела испытывать. Вот в данном случае тоже я вот когда смотрю на своих людей, которые приходят ко мне заниматься, я смотрю, насколько они зажаты. Есть такие люди, которые никогда в своей жизни не занимались спортом и вот в возрасте 40-50 лет у них настает возможность в виде свободного времени, в виде финансов начать заниматься своим телом, пусть это будут танцы, легкая нагрузка, пусть это будет фитнес. Сейчас зумба очень модная либо же другой вид какой-то нагрузки, они сталкиваются с тем, что их тело абсолютно не приспособлено даже к элементарным упражнениям. Но все ж таки эти люди сюда пришли, хоть в 40, хоть в 50, в 150, но они дешевле все таки у своем жизни до спорта. Так? Это тоже Напевно, знову ж таки, корисно слухати себе. Якщо я відчуваю, що мені на цьому тренуванні ну якось вже зовсім некомфортно, чи мені можливо дуже нудно, то треба погратися, пошукати щось інше, так щось інакше. Можливо, це інший вид, а, інший напрямок, можливо, це якась інакша інтенсивність. Так, тобто людина має все ж таки залишатися у щасливому стані у спорті. Конечно, никто же не собирается на Олимпиаду. Правда же, мы, мы делаем это в большей степени для удовольствия. И очень важна э, совокупность нескольких аспектов. Когда человек выбирает спортивное направление, очень важно учитывать, э, какой тренер, э, какое место расположения э, имеется в виду э, стены этого заведения, куда он приходит, атмосфера, люди, которые его окружают, единомышленники. Некие, так скажем спортсмены, да, которые тоже выбрали данный вид спорта. Поэтому вот эти ряд совокупность э, вот этих факторов влияет на э, общее состояние человека. И, конечно, мы не говорим о преодолении баснословных препятствий. Все должно быть в удовольствие, в меру, используя для здоровья. Или же, если человек э, в данный день чувствует себя не совсем здоровым, то ему не следует идти. И изнурять себя. Сын у травму травма колен после футбола. Ему 16, он хочет и дальше заниматься спортом, не чувствует себя счастливым. Чем можно заменить футбол, Ина? Прежде всего, нужна консультация доктора. Я спортсмен, я хореограф, поэтому э, нужно выбирать такие типы нагрузок, которые не будут. Э, последствия нагружать колено травмированное и не будут усугублять эту проблему. То есть только врач может оценить сложность данного заболевания и в этой связи порекомендовать уже Допустим, те виды спорта или оздоровительную физкультуру, или те виды спорта, где не задействованы ноги, а задействованы руки. Кстати говоря, шахмат это тоже спорт. Можно переключиться на это. Вот. Ну, а также все зависит от состояния здоровья и рекомендаций докторов. Спорт в спорту нашему жизни изожающие, на да эти стереотипы мои набогаты, больше показаний, ниже проты показань. Ніж Така звична річ, така проста річ, і це той наш мінімальний внутрішній ресурс, що може нас зробити щасливими щодня. Будемо щасливими і здоровими а життя ще простіше.